Привет всем любителям вышивки! Добро пожаловать на мой канал! И это первое видео по данному процессу. Это авторская схема от Натальи Черепановой, называется «Кот у камина» по рисункам Алексея Долотова. У меня уже вышит один котик от Алексея Долотова и от Натальи Черепановой, новогодний котик. И я хочу вышить еще несколько котиков, и этот котик будет второй в моем списке. Очень давно хотела его начать. Такой уютный процесс как раз вышивается в такую холодную погоду. Итак, давайте посмотрим, как же я подготовилась к данному процессу. Я уже натянула канву на раму. Это канва равномерного переплетения Лугана 25 каунта. По размеру крестиков она соответствует 14 аиде. Я уже попробовала сделать первые крестики, вернее полукрестики. Вот так вот выглядит мое начало. Вышивать на этой равномерке мне очень нравится. Давно я уже не вышивала, поэтому не обошлось без ошибок. Я 3 раза распускала вот это вот небольшое количество полукрестиков. Первая причина, по которой я распустила, это я начала не там, где нужно было. Дело в том, что я разметила свою канву, как видите, ниточкой водорастворимой, потому что маркером на ней рисовать неудобно, а вот ниточкой в самый раз. Канва темная, с разводами, поэтому белая ниточка на ней видна хорошо. И разметила я 10 на 10 клеточек волной, да, то есть не каждые 10 клеточек я размечала, а через 10. Ну, мне так удобно, я в принципе понимаю, конечно, разметила там с ошибками, это уже в процессе вышивки обнаружилось. Но дело в том, что я начала вышивать с краю разметки, с первого квадратика, вот отсюда, хотя нужно было мне вышивать не с краю, потому что я разметила с запасом. И у меня получилось, что со второго края осталось очень мало. Пришлось мне распускать и перешивать ниточку. Затем я распустила, потому что я начала вышивать крестики вместо полукрестиков, как нужно было. Ну и не обошлось, конечно же, без ошибок. Пропустила в один полукрестик, в итоге все сдвинулось. И пришлось мне перешивать опять же. Вот только вот неудача меня постигла в начале процесса. Я надеюсь, что дальше будет легче, что такого больше не произойдет. Вышивать мне очень нравится. Я уже попробовала вышить 2 цвета. Очень красиво ниточки ложатся. Кстати, вышивала я как ДМС, так и роял. Ну, про ниточки я вам сейчас расскажу. Организовала я мулине для данного процесса на 2 органайзерах. Первый, как видите, это органайзер пака. Сюда помещается 50 символов, поэтому мне пришлось использовать еще один, так как в этой работе более 70 значков. Вот, также я использовала дубко, у меня нету 2 пака. Здесь на дубко у меня остались 2 значка для крестика, вот они. И остальное идет полукрест и в конце 6 блендов. Вот так вот я расположила значки на своих органайзерах. Ниточки, как видите, я еще не навешивала, только те, которыми вышивала. И развесила нитки СХС, у меня их 3 в данном процессе, которых используется очень мало. То есть там очень мало крестиков ими вышивается, поэтому я их повешала, отошью и уберу. Вышивать буду, скорее всего, по цветам, потому что так будет удобнее. И давайте посмотрим на схему. Я не буду показывать ее четко, я буду показывать ее расплывчато, дабы избежать каких-то претензий или конфликтов со стороны создателя схемы. Это авторская схема, она платная. Ссылку на Наташу Черепанову я оставлю под видео. Вот видите, у меня боковая натяжка, любимая мною очень, которая хорошо натягивает канву, создает эффект барабана. Схема у меня держится на раме. Раму я взяла самую большую, которая у меня есть 30 на 60. Она не падает, как вы видите, я могу смело переворачивать.
ее держится на ножничками при помощи магнитов. Схему я распечатала цветную, схема крупная, понятная. И отдельно у меня будет схема черно-белая с бэкстичем. Когда я буду приступать к бэкстичу, я буду вышивать по ней. Поэтому эту я могу смело расчеркивать. Покажу вам изнаночку свою. В принципе, вышиваю по цветам, поэтому там ничего такого нет. И вот так вот я организовала свои ниточки. Я их намотала на пластиковые бобинки. У меня, как я уже говорила, в процессе участвуют как нитки DMC, вот можем видеть, так и ниточки Royal. Я вышивала уже и теми, мне нравится и DMC, и Royal, разницы я не вижу. Единственное, Royal, они более скручены, что ли, то есть они, когда я разматываю, вытаскиваю ниточку, она больше скручивается, иногда может слегка запутаться, но по ощущению от вышивки, мне кажется, что она практически не отличается от DMC. Но это судить вам, если вы будете пробовать эти ниточки. Мне они понравились. По блеску, по цвету, по гладкости они не уступают ниткам DMC. Вот вы даже можете посмотреть на конве. Я думаю, что вы не поймете, где здесь Royal, а где DMC. Даже когда я смотрю сама на канву, я не могу найти отличий. На этом все. Надеюсь, вам понравился мой будущий процесс. Я надеюсь, вы будете за ним наблюдать. Оставляйте свои комментарии и до встречи в следующем видео. Всем пока!